Зайцы – некрупные млекопитающие, широко распространенные на всех материках, кроме Австралии и Антарктиды. Они могут жить в лесах, лугах, пустынях, тундре и на болотах. Зайцы относятся к отряду млекопитающих, семейству зайцеобразных, в котором всего 2 семейства и 66 видов. Средняя продолжительность жизни у зайцеобразных 8-9 лет, но в неволе они доживали и до 13-14 лет. Заяц является одним из самых распространенных и известных животных в России. Несмотря на то, что кролики и зайцы близкородственные животные, между собой они не скрещиваются. Зайцы крупнее кроликов. Длина их тела равна примерно 60 см. Их ноги тоже длиннее, чем кроличьи. Рост зубов у зайцев никогда не прекращается. Когда зайцы едят, они совершают до 3-4 жевательных движений в секунду, поэтому их зубы быстро изнашиваются и стираются. Зайцы роют себе норы глубиной в 3 метра для проживания. Жилище зайца представляет собой настоящую многокомнатную квартиру с несколькими входами и выходами, специальными комнатами для сна, пищи, маленьких зайчат и так далее. Благодаря своей плодовитости зайцы естественным образом сбиваются в родственные социальные группы. Такие сообщества в научном мире называются заячьими колониями. Семьи зайцев живут только на своей территории и никогда не забегают на чужую, даже во время опасности. Длина лап у зайцев разная. Левые и правые пары отличаются друг от друга на несколько сантиметров. Из-за этого зайцы постоянно петляют, выходя на собственный след. Несмотря на сравнительно небольшой мозг, зайцы очень сообразительны и проворны. Именно поэтому они очень ловко скрываются от опасностей. Это необычно быстрые и ловкие животные, способны запутывать следы, спасаясь от многочисленных врагов, способны затаиваться, чтобы не попасться в зубы преследователю. В теплом климате зайчиха способна приносить до 5 пометов в год. Она рожает в среднем 8, но иногда до 20 детенышей за один раз. Зайчата появляются на свет уже в шубе, зрячими, вполне сформировавшимися. Когда у зайчихи появляется потомство, она старается обезопасить свой выводок природной хитростью. Через некоторое время зайчиха не возвращается к своим зайчатам, лишь потому, чтобы хищники не нашли по запаху след к ее детенышам. Зайчиха попросту запутывает следы с чужими, чтобы дезориентировать хищника. Но пока у зайчихи есть молоко, она будет вскармливать всех других чужих зайчат на ее пути. Общаются зайцы между собой посредством барабанной дроби, своими лапками. Причем они наверняка знают, в каком месте звук будет наиболее слышен. Зрительная система у зайцев устроена так, что они видят абсолютно все вокруг себя, за исключением того, что у них расположено перед самой мордочкой и позади хвоста. Каждый глаз зайца может свободно вращаться в пределах целой полусферы, обеспечивая зайцу 360-градусный обзор, так что подкрасться к зайцу из-за спины не получится. А вот зрение у них не очень острое, поэтому зайцы становятся легкой добычей для быстрых хищников. Каждое ухо у зайца может самостоятельно вращаться подобно локатору, настраиваясь на источник шума. В природе лучше зайцев слышат лишь только летучие мыши, крысы и полевые мыши. Кроме того, заячьи уши еще и помогают отводить излишнее тепло. Кормятся зайцы ночью, днем же они прячутся в траве или под лапами елей, предварительно запутав следы. Прежде чем затаиться, заяц возвращается обратно по своему же следу и прыгает на большое расстояние, чтобы хищник не смог проследить направление его бега. Русаки, в отличие от беляков, хотя и светлеют к зиме, но абсолютно белыми не становятся. Беляки в южных районах, где снега нет, не меняют свою окраску, а на севере они постоянно остаются белыми. Зайцы бегают быстро, и скорость может достигать 50 км в час. Их не так-то легко догнать многочисленным врагам. Вдобавок ко всему, они могут резко тормозить, легко менять направление, что замедляет преследователя. Длинноухому зверьку посвящено много пословиц, поговорок, загадок, сказок и других произведений устного народного творчества. В них говорится о привычках и повадках зайцев. Почти всегда они показаны трусливыми. На самом деле заяц убегает от врагов из-за своей беззащитности. Он не умеет сражаться даже с сороками, воронами и грызунами, не говоря уже о животных покрупнее. Но во многих сказках и стихах зверек побеждает волка или лису. Это происходит благодаря его уму и хитрости.